Лічені хвилини залишилися до кінця 2014-го. що побажали зірки українського спорту народу України у новому році. Маємо нагоду побачити та почути прямо зараз. Хотілося б побажати огромного щастя, віри в себе, віри в нашу страну. Щоб всі задумані плани і проекти матеріалізувалися в наступному году, і щоб. над нашими головами всегда было мирное небо, и Господь оберегал нас всех. Счастье, здоровье, чтобы и детки радовали своих родителей, потому что без этого, конечно, счастья в стране не будет, потому что должны маленькое наше поколение все-таки радовать бабушек, дедушек, мам и пап. И удачи им и в спорте, и в учебе. А сам перед, это, конечно, миру, э, злагоди, чтобы э, в оселе было добро, мир, ну и, как всегда, для спортсменов это новых перемог. Хочется пожелать э, спокойной, размеренной, счастливой жизни, теплой, светлой, э, чтобы сбылись все мечты, чтобы все самое худшее осталось в этом году, а все самое хорошее мы взяли с собой в 2015 год. Мне хочется пожелать болельщикам, людям, которые имеют отношение к футболу, и вообще всем людям, которые живут на нашей стране, чтобы... В следующем году у нас было мирное небо над головой, и тогда все наши проблемы уйдут в сторону, и мы будем жить счастливо, и у нас не будет мысли о том, что что-то где-то у нас не так. Пожелать, конечно же, мира всем нам, всем нашей, всей нашей стране и сказать, что нужно держаться, нужно верить только в лучшее. Спортсменам пожелать, конечно же, веру, веру в себя, веру в свою страну и мы сильные, потому что мы верим в то, что все будет хорошо и в то, что это когда-нибудь закончится. Поэтому я желаю всем вот такой вот веры и, конечно же, здоровья, счастья, любви родным, близким, всего самого света. И самого хорошего, что только можно пожелать.